Приветствую! В этом видео речь пойдет о машинке для стрижки Moser 1420 и популярной проблеме, с которой рано или поздно, может быть и не столкнутся, пользователи данной машинки. Популярным негативным отзывом о данной модели является то, что у некоторых она очень сильно шумит. В большинстве случаев эта проблема решается очень легко, достаточно просто покрутить регулировочный винт на корпусе машинки. Но иногда бывает так, что вместе с пропаданием шума перестают правильно двигаться ножи. При этом машинка не может нормально стричь. Из-за своей цены и качества данная модель триммера достаточно популярна, и даже подделки на нее работают неплохо. И кстати говоря о подделках, данный экземпляр скорее всего является тоже таковым. И более того, позиционировался при продаже как триммер для стрижки животных. И если ваша машинка уже не на гарантии, то можно попытаться устранить проблему самостоятельно. Перед началом разборки отключите питание от сети. Присмотревшись внимательно, можно с легкостью понять работу механизма и причину возникновения шума. Скорее всего он связан с ударами подвижной части электромагнитного двигателя о корпус или основную часть. Одной из причин шума может быть ослабление винтов крепления подвижной части двигателя. И кстати, пользуясь случаем, хочу сказать, что этой машинке нужно давать отдыхать каждые 15 минут. Вторым вариантом может быть ослабление или смещение пружин, которые центрируют и ограничивают ход ножей. Чтобы не перепутать, желательно сразу запомнить их положение. При подстройке в разобранном виде не касайтесь проводов и контактов руками. Иногда получается очень быстро настроить машинку и просто собираем все обратно. Но иногда это может занять немало времени. Пробуйте фиксировать подвижную часть двигателя на разном расстоянии от ее основной части. При этом экспериментируйте с положением регулировочного винтика как максимально вкрученном, так и в центральном и в выкрученном положении. То есть, к примеру, сначала максимально вкручиваем регулировочный винт, затем выбираем ровное положение, выбираем зазор подвижной части относительно двигателя и фиксируем. Кстати, если вы замечали, у большинства правильно работающих машин по умолчанию регулировочный винтик не выходит далеко за пределы корпуса. Кстати, конкретно в данном случае помогло настройке извлечение и растяжение пружинки, которая для вас сейчас находится справа, имеет белую направляющую. Если удалось устранить шум и при этом получить правильный достаточный ход ножа, то переходим к следующему этапу – выставлению ножей. Подробную информацию о том, как правильно настроить ножи данной модели, можно найти в сети, но сейчас не об этом, нас интересует другой момент. Нам необходимо проверить, или то положение внутренних деталей, которое мы выбрали, позволяет резать машинки всеми зубьями. Другими словами, нужно убедиться, что подвижный нож пересекается со съемным от края до края и не имеет слишком короткий или слишком длинный ход. Если у нас не получается добиться того, чтобы подвижный нож пересекался с крайними зубцами слева и справа на съемной части, то нужно разобрать машинку и начать процесс настройки с самого начала. Основываясь на том, в какую сторону у нас больше смещен подвижный нож, мы должны пересобрать машинку, выставив подвижную часть двигателя с учетом вот этого смещения. В целом такой процесс ремонта настройки машинки может занять от нескольких минут до часа, поэтому лучше все сделать за один подход, чтобы снова не повторять те же ошибки. При выставлении ножа ориентируйтесь на то, чтобы в крайнем правом положении подвижный нож пересекался, находил на крайний зубец съемного ножа. Еще одной причиной шума у данных машинок является просто вибрация корпуса, его двух составных частей. Ликвидировать этот недостаток можно при помощи тонких полосок бумаги или изоленты или скотча. Их просто нужно наклеить или проложить между стыкующими частями корпуса.
В некоторых случаях для изоляции частей корпуса или отдельных узлов можно использовать поролон с липкой частью, например такой, как используется для утепления окон. Надеюсь, данное видео было для вас полезным и помогло разобраться в ситуации. На этом все, спасибо за внимание, всем счастливо!